Стучит подвеска, не думал, что это может быть рулевая тяга или средняя рулевая тяга. Как проверить, что это именно она, и заменить? Смотри, у меня. Вот, парни, у нас средняя рулевая тяга. Как ее проверить? Берете и раскачиваете, и слушайте на посторонние звуки. Ну, как бы, я думаю, на видосе слышно, что и пришел уже конец. Сейчас, в принципе, будем делать замену, я покажу, как это делается, чем это делается и сколько это стоит. Итак, есть сама рулевая тяга, она мне обошлась в 250 гривен. И покупал я съемник, он мне обошелся 300. Как бы 550 гривен, и поменять самому нормально. Вот. У съемника гайка на 36, у рулевой на 22. Сейчас покажу, как это все сделать и какие есть нюансы при этом. В первую очередь, парни, вытаскиваем вот эту вот скобу. Пассатижами берем и вот так вот вытаскиваем. Сейчас покажу, что будем дальше делать. Это мы вытащили. Теперь берем трещотку с головкой на 22 и откручиваем эту гайку. И вот открутили мы эту гайку. Гайка стоит вот так, в таком положении. Мы ее откручиваем, переворачиваем и подзакручиваем, дабы когда мы съемником уперли ее, чтобы мы не погнули, не поломали вот эту часть. Так, будем сейчас надевать съемник. Одной рукой, конечно, не камильфо, но вот эта часть заходит под рычаг, вот эта часть давит на болт. Вот сюда заходит нижняя часть, вот сюда под рычаг, а верхняя давит на болт. Поехали, сейчас. Вот мы, парни, поставили съемник. Теперь подкручиваем и немного подбиваем. Подкручиваем и немного подбиваем, и он сам, получается, вылетит. Итак, когда я поставил съемник, да, вот сюда начал выпрессовывать рулевую, она не выходит. Удары наносятся вот в эту область. И вот в эту область рычага создаем вибрацию под давлением съемника. Вот она снимается. Остается мне только открутить гайку. Кстати, гайка, да, закручивается для того, чтобы он просто никуда-то не выпал, там что-то не поломал, не ударил вас в целях безопасности. Вот. Он снялся, типа, и вот он вот тут вот. Теперь мы просто откручиваем гайку тут. Как бы, да? Видите, для чего? Все вот эти грани у нас целые. Съемник упирался в эту часть. И откручиваем вот эту вот сторону. И вынимаем. Вот, парни, старая средняя рулевая тяга. Ну и в принципе сейчас будем ставить новую. Новую в такой же последовательности, как и снимали. Вот как можем видеть, у новой гайка, допустим, отличается. Она вот такая вот внутри прорезиненная. У старой она имеет вот такую конструкцию под шплинты, да? Вот у старой под шплинт отверстие, у новой его нету. Вот, что мы делаем? Как мы ставим рейку? Она и так станет. Как поставить правильно? Вот если можно заметить, у нас есть вот такой вот изгиб. Вот такой вот. Этим изгибом мы ставим в сторону радиатора, к примеру.
центру, да, чтобы вам было удобнее ориентироваться. То есть вот она вот так вот идет, да? Вот так вот. Вот так мы и ставим ее наверх. Ну, в принципе, там ничего сложного нету. Как бы как разбирали, так и собираем. Вставляем. Накручиваем на одну сторону, на вторую. Головкой на 22 закручиваем. Ключом на 22 подтягиваем. Все, парни.